4 августа впервые в Украине пройдет турнир мировой серии челлендж. ФИБА впервые нам доверила. Ну, надеемся, что мы заслужим право проводить в Украине в дальнейшем мастерс, турниры серии мастерс и попытаемся привлечь сюда либо чемпионат Европы, либо чемпионат мира в ближайшие годы этот вопрос реально обсуждается с руководством ФИБА. На сегодняшний день это стандартизирован как вид спорта, его развивает ФИБА. Есть мировая система соревнований, и она, ну, естественно, по вертикали рекомендована и спускается до национальных и муниципальных уровней всех стран. Федерация сейчас занята организацией. Один проект — это условно назовем это лига, которая разыгрывает чемпионат, титул чемпионата Украины, которая делегирует игроков и команды на серии Мастерс, мировые и европейские, она уже начала свою жизнь, кроме просто участия и по олимпийскому принципу и еще и удовольствия от занятия каких-то призовых мест команды-победители, различных турниров это оговорено отдельно в положениях и получает право представлять украинский баскетбол 3 на 3 в международных турнирах вот в ближайшее время мы делегируем одну команду в Россию на большой турнир в Санкт-Петербурге на дворцовой площади 17 если я не ошибаюсь в середине июля 15 июля Москву Open это один из крупнейших в мире турниров. Там очень большой призовой фонд. Одна из команд украинских поедет. Ну и мы собираемся в дальнейшем, чтобы победители всех турниров всеукраинского уровня получали, получали выход на международный. Отдельно, отдельно это можно посмотреть на сайте Федерации, на сайте ФИБА. Мы, мы помогаем рейтинговаться.